Значит, э на сегодняшний день мы готовим и согласовываем по дате проведения в первой половине октября форум на территории Черкенской области. Эта задача поставлена управлению Значит, естественно, как вы правильно сказали, мы плотно работаем с департаментом экономики, мы смотрим вместе, почему те или иные форумы не дали результатов. Мы по этому поводу работаем а в большей степени мы связываемся с представителями бизнеса, то есть что для них важно, то есть какие у них есть проблемы для того, чтобы здесь работать, заходить сюда. И теперь то, что касается э, языков. Вы правильно задаете вопрос значит, по э, обучению языкам, это целая программа, э, которой надо заниматься не только там, на уровне обл. администрации. Ну скажем так, у нас сегодня по конкурсу проходят два сотрудника, два сотрудника в И те языки, которые мы считаем приоритетом, это понятное английский, китайский и немецкий. По этим языкам они проходят все Ну вы знаете, да, что для того, чтобы зайти на государственную службу, надо сколько? 30 дней у нас конкурс идет. 30, 30 дней идет код. Без проверки. Сколько департаменту? 45 дней. А для того, чтобы зайти на должность официально, вы поняли, да, то есть 30 дней только конкурс проводится. Если будет реорганизация уже на власти, вы же ничего не успеете сделать. Вас реорганизуют потом, хорошо висит, новый полком что-то там захочет сделать. Ну, давайте так. Значит, мы делаем эту работу, любой дом это строить фундамент. И если правильно закладываешь основу этого фундамента, то те люди, последователи, которые будут идти, они все равно будут приходить уже на здорово посаженное землю. Поэтому законодательство нарушать быть не можем, Изменить его в части приема на работу мы тоже не можем. Поэтому вы правильно понимаете, что есть сложности в нашей стране, которые мы преодолеть можем. Ну, мы так. Хотя работа, хотя работа, еще раз говорю, я не буду некоторые секреты открывать, работа уже ведется. Просто учитывая такое большое количество представителей прессы, некоторые секреты я оставлю при себе.